нести. Прилег на траву, хотя она слегка на миллиметр, что ли, покрыта снежными какими-то частичками. Но я выбрал траву, которая вертикально стояла, и поэтому на ней мало снега. И прилег я, чтобы записать такую мысль, высказать, что удивительные утки, такой холод, ну и стала быть ледяная вода, они спокойно стоят себе на берегу или плавают. Какая изумительная оснащенность, какая точность природы у этих маленьких шедевров. Не выдержал, подошел к серым травам высоким. У них на кончиках пушистые такие колокольчики висят. Я пощупал пальцами, как маленькие котята. Прелесть какая. Вот уже 5 минут утка ковыляет по берегу, и за ней гонятся другие утки. А как, с чего началось все? Выхватила она кусок хлеба у селезня. Как она выхватила, да как-то они его к берегу прижали. Он как не увертывался на воде, то уж у берега ему деваться было некуда. И кто-то из них выхватил. Ну, какая-то вот утка нахальная, такая дама схватила. Ну, а потом по берегу все время таскалась, а за ней все ковыляли вдогонку. Даже ворона пару раз подлетала и что-то собиралась энергично сделать, но что-то ее останавливало. Или промахивалась просто бедняжка. В подтверждение моей истории утка какая-то закричала на воде: да, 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 да. Но, видимо, чтобы я ушел совершенно удовлетворенный своим наблюдением, что я ни в чем не ошибся. Такое оживленное щебетание на ветках. Едва я стал комментировать, как они на секундочку приумолкли. Подбежала собака, которую я лаем приветствовал, подкралась сзади и принюхивалась. Кто, мол, такой, откуда, какой образ жизни ведет и так далее. Подошел поближе к дереву, где щебет неистово крутился сквозь ветки. Ну, чтобы посмотреть поближе, что за народ. Ну, маленькие какие-то пташки, вероятно, воробушки. Но они деликатно умолкли. Я им сказал: ну ладно, ребята, у вас хорошо получается. Продолжайте в таком духе и дальше.
Надо же, в такой холод еще и ныряют. Видел, как один селезень голову опрокинул в воду и всем показывал зад. Что-то вылавливал, видно. Ну, он не боится. Когда он принял нормальное положение, ни капельки не было у него на голове. Все стекает. Счастливые эти утки. Как же мне надоел встречный ветер. Вот решил я на лавку присесть спиной к нему, чтобы о нем написать. Почитал надписи под мостом. Скучно и как-то неинтересно. Даже пересказывать неохота. Но я вспоминаю, как здесь было написано однажды, что любовь без страдания – это хлопок одной ладонью. Да, это неправильно, но красиво. Красиво, потому что наполовину верно. Почему верно только наполовину? Ну, потому что настоящая любовь – это не страдание, а наслаждение. Но когда ошибаются и принимают ненастоящую любовь за настоящую, то, конечно, страдают. Человек пробежал с измученным лицом. Не стал я его останавливать. Жалко было сбивать его бег и дыхание. Но если обратно он побежит, особенно если издали его увижу, то я махну ему рукой остановиться, ну, издалека, чтобы было у него время подумать, останавливаться или нет, чтобы не заставлять его, не заставать его врасплох, не заставлять его насильно выслушивать, что я скажу. А хотел я сказать ему о вреде спортивного бега. Пробежаться можно, если есть охота, столько, сколько желает организм, но не больше. Бегать, не останавливаясь беспрерывно, мучение для организма неестественно. Ведь как человек древний живет и жил, он шел всегда не торопясь, осторожно, чтобы не спугнуть то, что он может поймать, не пропустить то, что он может сорвать и съесть. Вот. И если изредка ему надо было пробежаться, или чтобы увильнуть от хищника, или чтобы кого-то поймать себе на обед. А в остальном он ходит не торопясь. Так что не надо насиловать природу. Стою среди качающегося серого высокого ковыля. Ну, на голову выше меня тут один персонаж или пара персонажей таких. Это тот самый ковыль, который как-то описывал, говоря, что, ну, их тогда было очень много. Я написал, что это будто тысячи всадников, увлеченных в поход каким-то сумасшедшим Чингисханом или Наполеоном.
Еще один человек пробежал мимо меня, и опять я постеснялся его остановить. Молодой мужчина, вероятно, старается похудеть, но и делает ошибку. Надо ходить, а не бегать. С каждым шагом организм сигнал получает, что есть лишний вес, который не нужен. Когда же бегает человек, он столько тратит жизненных сил, что организм вправе потребовать замещения, вправе требовать пищи. Если отказывать в этом справедливом требовании ему, то можно и заболеть. Организм требует то, что нужно ему. Не помню, говорил ли я это, или это просто так мысленно пронеслось, но я поленился. Но так или иначе, если повторяюсь, то повторюсь. Я шарф дома забыл. Когда уходил, дверь запирая, я не решился вернуться. Думаю, дурная примета. Думаю, не будет холодно мне. И действительно, не очень холодно, но все-таки нашел я 5 салфеток бумажных в кармане и к горлу завернул туда внутрь, чтобы не ранила мне кожу молния, который поднял до конца я. И знаете, не только мягко, но и согревает. Руки вдев в рукава, иду себе вдоль реки, любуюсь на серые стволы деревьев, на листву, которые усыпаны под ногами у них, на уток, на серое небо. Как это я раньше не догадался руки вдевать в рукава? Знал же, что это хорошее дело, но для этого, оказалось, нужно было встретить девицу, которая шла, согреваясь. Ух, как тепло в автобусе, наконец. Как будто в раю оказался. Как будто лето настало. Но салфетки пока еще не буду вынимать около горла. Как может, это не смешно для пассажиров. Мне еще, когда выйду из автобуса, минут 10 придется идти. А вдруг будет ветер? И там. Остановка. Станция метро Бабушкинская. Следующая остановка – улица Минжинская. Уважаемые пассажиры, на маршрутах наземного городского пассажирского транспорта осуществляется ежедневный контроль оплаты проезда. Напоминаем, что безбилетный проезд и неоплаченный провоз багажа
влечет наложение административного штрафа в размере 1000 рублей, а при выявлении случаев неправомерного использования персонифицированных льготных карт в размере 2500 рублей. За неуплату штрафа в течение 60 дней предусмотрена административная ответственность. Штраф в двукратном размере, либо административный арест, либо обязательная работа. Вот это, мне кажется, совершенно глупо. Запрещать давать проездной билет своему внуку, например, или внучке, чтобы она могла поехать куда-то в аптеку и лекарства купить. Что за безобразие? Почему внук или внучка должны тратить деньги, если есть, если есть возможность проехать по моему билету бесплатно, в моих же интересах, по моей же воле. Какого черта этот билет будет лежать дома на столе бесполезно, если они в силах идти. Ну вот, следующая остановка моя. Рядом машина стоит, и оттуда расстается ужасная. Удары барабанов тяжелые, мощные. Ну как это вот через стекло автомобиля, через стекло автобуса он бьет по ушам пассажиров. Каково это? Ну что это по сравнению с тем, что слышит сам водитель? Сам водитель просто находится в зоне опасности для здоровья. Бедный, доедет ли он до дому? Вот ведь вопрос. Ну вот и приехал. Остановка. Киноконцертный зал «Орел». Следующая остановка – Бабушкинский парк. Пожалуйста, приложите ваш билет, безлимитную или социальную карту к навигатору. Убедитесь, что навигаторы... Боже мой, как хорошо на улице. Как приятно бодрит морозец. Как русский человек скучает, оказывается, без мороза. Зашел, свернул в магазин и купил лаваш себе. 4 штуки, а он теплый такой, в бумажных пакетах. Как 4 собачонки. Приятно нести.